Что случилось? Почему ты меня кинула? И я устала. Моя социальная батарейка села. Дружба– это ровно такие же отношения, как романтические отношения. Я не хочу тут ничего чинить. Я хочу минимизировать контакт. Терять друга во взрослом возрасте– это очень больно. Человеку нужен человек. У меня прям список есть, с кем я мечтаю дружить. Новые люди, меня на моих старых уже любимых не хватает. Друзья– это люди, с которыми можно умножить радость на 2 и разделить горе на 2.